О Аклиме что хотелось бы сказать. Мы действительно компания молодая. Открылись мы всего полтора года назад. Основной идеей было это предоставить рынку спектр оборудования, который позволяет закрыть вентиляцию, кондиционирование, отопление, автоматику, диспетчеризацию любого объекта, начиная от небольшой квартиры, либо коттеджа и заканчивая крупными офисными, торговыми зданиями, производствами. С этой целью мы объездили порядка пяти выставок – Китай, Европа, Германия, Америка, чтобы набрать пакет брендов, которые до сегодня дня не были активно представлены в Украине, а, соответственно, мы могли бы их представлять эксклюзивно. Это очень важно. Мы выбирали бренды, которых есть история хотя бы там, 30 лет. Да? То есть мы не брали молодые какие-то заводики, либо цеха, грубо говоря, китайские. Второй критерий, к которому мы подходили, это выбор оборудования, исходя из наличия каких-то уникальных технических конкурентных преимуществ. Почему? Потому что благодаря этому можно действительно продавать этот бренд. Третье – это наличие маркетинговой документации, технических мануалов, юзер-мануалов, сервис-инструкции. Почему это важно? Потому что, продав оборудование, мы хотим обеспечивать вас возможностью его дальнейшей эксплуатации, подключения, где эту информацию можно было бы получить, потому что зачастую бывает молодые фирмы-дистрибьюторы открываются на базе одного-двух брендов, а у них ничего нет. Да? И в итоге они вместе с вами, с вашей проблемой, начинают решать свою проблему, выяснять, что где достать. Мы снимаем профессиональные ролики, посвященные нашему оборудованию, самостоятельным. Есть объект, мы отсняли этот ролик, выложили его у себя. Просто даже оборудование снимаем. Это помощь вам в продвижении, можно заказчику показать, вот смотрите, есть такая система, она работает таким образом. Четвертый момент, ну, на мой взгляд, да, немаловажный, это э, наличие антидемпинговой программы. Все, еще раз повторяюсь, бренды, которые мы представляем, они эксклюзивны, как правило, и мы ведем резервирование этих проектов в нашей базе. Таким образом, вы спокойно, будь вы проектировщик, либо монтажник, проектируя этот... Объекта да, на нашем оборудовании, можете э, быть уверены в том, что там, с 95% я говорю, долей вероятности, что это оборудование останется в проекте и могут обратиться только в компанию Аклима. Мы, поставщик климатической техники. На что мы ссылаемся? Мы стараемся вести партнерские отношения с нашими клиентами. То, о чем я говорю: для меня каждый партнер это отдельная пьеса, отдельный разговор. И я стараюсь вести его индивидуально по каждому объекту, поэтому это надежность, качество, честность. Это, опять же, касается нашей политики антидемпинговой. Имея 16 брендов, невозможно их профессионально вести без бренд-менеджеров. Мы сразу же организовали команду из пяти бренд-менеджеров, каждый из которых ведет свое направление. Вентиляция ведет один человек, холодильное оборудование ведет другой человек, тепловые насосы, которые сегодня вам будет представлять Александр Шевченко, это бренд-менеджеры по тепловым насосам и так далее. То есть, если вдруг... Есть э, технический либо узкоспециализированный вопрос. Вы его можете задать бренд-менеджеру. В этом и есть индивидуальный подход, комплексные решения. Э -э такая гамма техники, которую мы предоставляем, позволяет создать концепции на базе нашего оборудования. У нас есть два концептолога <coughs> компании, один из которых занимается производствами, второй занимается уже общественно-административными зданиями и формирует для вас концепцию. Регулируемая ценовая политика. Мы представляемся в двух сегментах. В премиальном, да, где продается бренд, продается качество технологии, энергоэффективность. И в бюджетном сегменте, где продается в основном цена, потому что у нас есть продукты, которые имеют беспрецедентную цену в рынке. Фанкоилы, осушители, компактные вентиляционные агрегаты, мы о них поговорим далее. Оперативность и точность. Сервисный отдел. Мы прекрасно понимали, что открывать компанию в сфере продажи и дистрибуции такого огромного количества оборудования без сервиса было бы, наверное, ну, дико и несправедливо по отношению к первым клиентам. Поэтому мы сразу же открыли отдел э, сервиса, который возглавляет Сергей Залюк, человек с опытом 26 лет в сфере климата. Все вопросы решабельные. Есть э, запчасти на, на некоторые бренды прямо на складах. И технический отдел, который возглавляет Олег Зубнин э, с э, бренд-менеджерами во главе. да? Ну а то, что я говорил по концепциям, не всегда есть время, не у каждой компании есть проектировщик. Я понимаю, это не проектное решение, но это концепция, визуализация вашего коммерческого предложения. Мы ее можем сделать для вас. Да, вот там для ресторана было предложение. Это реальные пару схем, которые мы прикинули просто вам показать. Да, на тепловых насосах, на бак ГВС, солнечный коллектор на такой же бак тоже. А, это бак, извиняюсь, инерционная емкость для теплых полов. Приточная установка и электрокотлы как резервирование. Другой вариант дома культуры. Да? Масса вентиляционных установок, потому что помещения были многозональные. Также тепловые насосы хитачи. Был бассейн, поэтому использовался дополнительный теплообменник для сброса воды в бассейн теплые полы, радиаторы. Здесь использовалась система высокотемпературная Hitachi Yutaki S80, которая дает нам 80 градусов теплоноситель и чиллер на фанкойлы. Мы работаем очень просто по запросу. Этот запрос вы можете скачать на нашем сайте, заполнить, отправить, как по правилам. Да? Есть другой вариант. Позвонили менеджеру, который работает с вами, быстренько согласовали, что вам нужно, какую приточку подобрать, какой чиллер. Да? Мы выдаем техническое решение в дальнейшем осуществляется предпродажная поддержка, сделка, поставка этого оборудования и постпродажная поддержка, которую я подразумеваю именно наш сервис. Опять же, выбирали лучших мировых производителей с большим опытом в разработках. Это один сегмент оборудования. либо которые имели уникальные технические преимущества, либо же оптимальное ценовое предложение. Сейчас мы по каждому из брендов поговорим отдельно. Хайер. Мы представляем эту компанию эксклюзивно в разрезе мультизональных систем кондиционирования. Более того, Хайер имеет совместное производство с известной японской компанией Mitsubishi Heavy Industry в разрезе мультизональных систем. И в 2013 году они построили самую высокую башню в Китае, 106 метров, которые они испытывают эти системы, то есть реально действительно испытывают трассы протяженности. И причем это не просто офисный центр, а вы видели ролик, это действительно лаборатория, где каждый этаж – это э, испытание. Это на шумовые характеристики, мы там видели даже Такие потрясающие вещи: испытания плат э, и болтов, которыми скручивается корпус кондиционеров в ваннах с агрессивной средой. Здесь э, сегментарно мы разделили на вентиляцию, воздушное отопление, кондиционирование, сушение, увлажнение, автоматику, аксессуары к ним, также тепловые насосы. Вы можете видеть, что э, каждое направление у нас э, заполнено, как правило, не одним брендом, а сразу несколькими в нескольких ценовых диапазонах. География наших поставщиков. Мы завозим оборудование с Японии, с Китая, с Европы, Италия, Польша, Германия, а также Соединенных Штатов. Арси Групп. Известный в Италии производитель холодильного оборудования. О офисы и заводы по всему миру изначально занимались разработками и применением систем прецизионного кондиционирования, точного контроля. Вот, а потом они расширили линейку уже холодильного оборудования, воздушных челеров, водоводяных и тепловых насосов, многоф многофункциональных систем. Также примечательным является то, что компания «Инноватор», она является номер один дилером клиентом «Данфоса» по таким компрессорам, как «Турбокор» на магнитной подушке. Бренд «Майконт», Великобритания, торговая марка, в себя включает 8 производственных предприятий, сосредоточенных на всем мире, в Китае, в Италии, в Германии. Предлагаем здесь чиллера модульные, да, от 30 кВт до 130, которые могут работать в каскаде достаточно бюджетное решение, популярное решение. И под, под лето, весной мы завозим, как правило, такое оборудование себе на склад. Компрессор на конденсаторные блоки бюджетного сегмента, будем говорить, да, линейка от 5 кВт до 45 кВт бюджетная, линейка выше до 500 кВт уже европейского производства, тоже интересное решение. И руфтопы. Также Майкон представляет Осушители, причем вот в данном сегменте осушители до 170 литров в час имеют самую низкую цену в рынке. Вот именно вот эта модель, моноблочная. Увлажнители как центральные, так и локальные парораспределители, которые можно встроить в канал. Компактные вентиляционные установки, аналоги да, известным нам, ВАМом и другим производителям. Причем они идут как со стандартной автоматикой, так и с автоматикой Intelligent, которая позволяет управлять электротеном. Тепловые насосы, Майкон, о которых мы сегодня поговорим более подробно, среднетемпературные, высокотемпературные, автоматика для систем вентиляции, э -э, причем она достаточно у нас обширна с точки зрения устройств задачи, а именно термостатов. Масса вариантов, масса исполнений как бюджетных, так и сенсорных типа iPhone. Э -э, Фанкойлы фан в серии премиум, в серии стандарт. Серия премиум, она европейского производства, серия стандарт и Китая. Бренд Hitachi. Мы о нем сегодня поговорим очень подробно, поэтому коротко хотелось бы отметить, просто, что это действительно компания с столетней историей, разработчик огромного количества оборудования. Вегер, Австрия. Крупнейший производитель, причем, если вы обратите внимание, 20% оборота у них составляет вот именно Швейцария и 60% рынок Германии. Да? То есть, действительно, производитель корпусных таких установок, центральных вентиляционных агрегатов уровня Гея Вольф, если вот так русским языком вам да, просто доносить, да, Гея но по цене, которые могут быть как премиум уровня, так и, скажем так, среднего, благодаря очень интересной программе подбора, которая позволяет э, компоновать э, теплообменники, вентгруппы э, разных производителей, потому что есть дорогая Швеция, Германия, есть более бюджетная Польша. Интересным является то, что корпус у этих установок запатентован. Это специальные профиля, которые могут быть там трех-пятикамерные, отсутствуют тепловые мостики. Ни один из элементов металла не прикасается друг к другу, они изолированы друг от друга. А также есть специальное покрытие полимерное, которое предотвращает их от коррозии. У нас на выставке стояла такая установка, предлагали взять перочинный нож и поцарапать ее. Полоса остается, сам полимерный слой не слазит. Интересное решение под проект. Dry Steam Соединенные Штаты – это системы пароувлажнения и парораспределения. А, причем а, оборудование находится в Европе, у них самый большой склад именно в Бельгии, и мы можем привозить эту технику там, в течение месяца, грубо говоря. Trotec – это немецкий производитель а, систем осушения, как полупром, так и промышленных агрегатов. Они сами вышли на нас, предложили продвигать их технику в Украине – они крупнейшая сервисная компания в Германии по осушению. И что интересно, есть бытовая серия осушителей, которая заказывается у них в Китае, она имеет очень привлекательную цену. Как бы Германию да, проще все-таки продавать, а, имеется в виду как бренд, да? но есть серия бюджетная китайская, есть серия действительно вот таких вот осушителей немецкого производства. Гудман, Соединенные Штаты, входит в пятерку крупнейших с производителей систем печей воздушного отопления и крышных кондиционеров. Здесь, конечно, сроки поставки до трех месяцев доходят, но цена, она будет, наверное, более интересной и привлекательной, нежели те производители, которые представлены сейчас у нас. Blue Air. Производитель польский тепловентиляторов, аналогов нашим да, на протонам, еврохитам. Есть линейка из четырех тепловентиляторов. И есть также серия э, фармер, которая используется для загрязненных помещений, где есть птичники, там, пыль, да, потому что имеет специальное запатентованное покрытие, на котором не осаждается грязь и частицы, они с него соскальзывают. Appen Group. Вот это, наверное, один из немногих брендов, которые мы представляем не эксклюзивно, но э, известный мировой производитель газовых теплогенераторов. Возможно, сейчас это не так будет актуально. Microdam. Это южнокорейская компания, которая производит сугубо дренажные насосы. Ну, мы с вами прекрасно знаем конкурентов, мини-оранжи, компанию Аспен. Вот э, эти корейцы вышли на нас и предложили продвигать их оборудование. Мы, не понимая, так сказать, характеристик, потому что они не указывали шумовые характеристики, сделали стенд и проводили испытания. Два метра выводили капиллярную трубку. Оказалось, что на 2,5 дБ вот этот насос все-таки тише был, чем э, мини Оранж. Siat известный французский бренд, который производит и вентиляцию и кондиционирование и системы отопления и тепловые насосы, а также вот такие интересные решения как энергосберегающие системы Кристопия. Чем они интересны? Для объектов, где есть пиковые холодильные нагрузки, такие как, например, ледовые арены, спорт, скажем так, комплексы либо выставочные залы, где в короткий промежуток времени у нас собирается большое количество теплопритоков и нагрузка возрастает, да, грубо говоря, объект, на котором постоянная нагрузка по холоду 500 кВт, а пиковая нагрузка в течение там, определенного времени мегаватт 200. Нам что нужно делать? Нам нужно подобрать на мегаватт 200 чиллер, либо 2 600 по 600 резервирования. Аккумуляция холода позволяет нам поставить один чиллер на 600 кВт, да, а остальные 600 сделать вот такой бак, в который наполняется специальные полимерные шары, э, внутри которых находится раствор, который переходит в фазовое состояние из жидкости в лед. И чиллер ночью замораживает эти шары, а уже в, по, по дешевому ночному тарифу. Интересно для объектов, которые двух либо трехзональные. Дешевому ночному тарифу замораживает эту бочку, которая днем отдает нам холод, в необходимое нам время. Это первое ее преимущество. Да? Второе преимущество является то, что применяя на, этап, на этапе проектирования такие системы, мы можем с вами существенным образом сократить э, затраты на электроподключение. Потому что меняется величина трансформаторной подстанции, меняется кабеля, вводной щит и так, и так далее. Для компаний, которые предлагают комплекс инженерных систем, экономия позволяла на объекте там, доходить до 50-60 тысяч евро. По электрике только на объектах мегаватт 200. альфа Лаваль этот партнер известен вам всем, да, производитель сухих охладителей, конденсаторов, теплообменников. У нас он используется как комплектация наших концепций на холодильных контурах. Атмик. Это украинский производитель автоматики, как локальной автоматики систем вентиляции, кондиционирования, отопления, так и автоматики центральной диспетчеризации. Достаточно бюджетное решение. Многие производители вентиляционного оборудования заказывают эти щиты, в том числе и у нас.